Я знаю, третий раз можете еще громче. Подготовьте все ваши голоса, всю вашу энергию. И последний, третий раз очень громко. Можно мне музыку в уши, пожалуйста, потому что пока у меня в ушах музыки нету. А я приветствую вас, Новосибирск! Больше моего голоса в уши, и будет прям вообще супер. А вам я хочу сказать только одно. Надеюсь, вашу молодость, вашу жизнь никто никогда не заберет кайфуки, как последний раз каждый день. Здесь вместе с вами! Забери с собой мою молодость, забери с собой мне не девочки. На душе пожар, но мне холодно, я хочу согреться, тебе не понять. Я не хочу, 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 я не хочу
сейчас узнаем.
хорошая новость, для кого-то плохая, но сейчас будет последний трек от нас. Этот трек называется «Электроклуб». Но прежде чем мы начнем, когда я сюда ехал, мне сказали, погода в Новосибирске, погода на Сибири невероятно жаркая. Пацаны и девчонки здесь невероятно жаркие, поэтому, пацаны, каждому из вас я предлагаю буквально быстро принять решение, готовы ли вы быть самым жарким пацаном в городе? Но что-то, походу, девчонки, у вас там выбирать не особо есть из кого. Пацаны, мужчины, это важно, кому-то нужно обращаться мужчина. Готовы ли вы быть самыми жаркими? Но вы сами это сказали. Пацаны, снимаем футболочку. Это надо. Берем в руки. Вот там люди не стесняются, я их вижу. Берем футболочку, никуда не выкидываем, держим в руках. Сейчас будем ее закручивать. Сейчас будем закручивать. Все вместе со мной, воздух пора давно провентилировать. Сибирская туса, мой респект. Парни и девчонки, я знаю, вы можете. Остальные присоединяйтесь. Нету времени много говорить. Электроклуб. Погнали! Подписки в Петербург, Ленинград, Электроклуб. Мои бандиты снова тут. Я не вижу ваших рук. Это секреты, суперклад. Вот только по пропускам. Здесь даже планы. Хрень солдаты выносили по кускам. Знаю, злые пацаны, некрасивые девчонки. Все соседи отдыхают без меня. Включу колонку, мне нужно больше слэма. Больше мяса, больше рейва. Больше баса, больше клуба. Все, и сразу здесь мое. Залетаю сразу с двух. Напугали все подруг. И нас знают все вокруг. Мама, извини за мать. Автомат. Новосибирск! Арина Дэд Блонд! Пока-пока!